Водки, девки, тачки, кабаки. В шикарном отеле ночной ресторан. А если мы пришли? Вино, сигареты и пьяный дурман. Не твой, не твой. Казалось, не встречу тебя никогда. Лишь пару минут подарила судьба. Как обычно, по привычке, я одинокий гость. Гуляю, не меня, Серега, пойди ко мне домой сходим. Но я опоздал. Меня, пожалуйста. Это моя любимая соседка. Даже и поцелуй с ней. Пошли ко мне сходим. Ой, хорошая такая. Это самая лучшая соседка в мире. Я швагер, на ее самой свадьбе, да? Ленка, так? Юля! Шикарном отеле ночной ресторан. Вино, сигареты и пьяный дурман. Казалось, не встречу тебя никогда. Лишь пару минут. Давайте поете, играйте. Ну, Виталик, где ты, блядь, там? Станцуйте на фоне фермы этой. И ночей нежно вздыхают гитары, словно влюбленные пары. Ходят по улице юности моей. Приглашайте, ребята, девушек, чего вы стоите? И в всякой погоде пропадает пропадом мы во двора. Через года слышу мамин я голос. Ой, возвращаться пора. Вечер. Через года слышу мамин я голос. Значит, мне домой возвращаться пора. Ящик заброшены книжки, не до них, не опять. Ждет у подъезда мальчишка, может, я смелая слишком, что разрешила себя поцеловать. Школьная пора, и при всякой погоде пропадали пропадом мы во дворе. Через года слышу маминя голос, значит, мне домой возвращаться пора. Через года слышу маминя голос, значит, мне домой возвращаться пора. Это шельчина, я бы сделал как. А вот мы там сами по себе живем. Супермоги! Я помню, как сейчас школьная пора. При всякой погоде пропадали пропадом мы во двора. Через года слышу маме голос, значит, мне домой возвращаться пора. Через года слышу маме голос, домой, мило, возвращаться пора. Махи! Музыки нету, танцов нету. Танцы! Танцы на запад! Танцы на обед! Танцы на ужин! Лена. Вот и весь секрет! Мама! Я тоже.
Бля. А лучше стой, ну начинай. Стою. Спасать не. Она меня хочет. Дед, лакущий хворосту. Езу туда. Будешь куда? Сейчас, все, брошу и дам тебе бусь. Дай буську. На! Прошлое не возможно. Нельзя, нельзя, нельзя. Повтора. Нас, пожалуйста. Нас. Лучше мы станем. Вот так. Дочки твоей глаза. О, дядя. Прошлое не воротится. А что с нами не поздоровались? Видите, детка скоро-то. Что, мы не на мосту сидим, что ли? Поцеловать. Поцеловать мне хочется. Дочки твоей глаза. Дед, груси! Разгружай! Стой, сказал! Это Роза! Здравствуйте! Розги в школу! С праздником! Мужик, не оставить! Давай, распечатаем! Здорово. Статуя. Статуя? Как смотрите? Но я любовь, моя печаль. Это свои! Где свои? Спецчасти хвалишь? На прогулке. А, чувак! Надо было запрыгнуть. Это не свой. Не балуйся, что это будет? Штаковки начинаются. Бля, сигнал у нас. О, молодец. Наконец, свои появились. Там нет. Это свой, это чужой. Сейчас будем орать. На любовь, да? Не, она меня хочет. Сколько мне будет возиться уже? Не, влюбленная явно. Это хорошо. Классная баба, да? И ты классно играешь. А, спасибо. А почему не я? И тоже. И вот так вот. Не обижайся. Так узнаем. А видно сразу. Как ты видно, по поступку. Да? По каким? Как он с девушкой танцует, как он везет, как он снимается. Пип-пип, ё-моё! Ну ты двигаться на этой палке, выкуп потом требовать. Сейчас будем танцевать. Розовый снег, розовый снег, даже во сне, а ночью по лесу идет сатана и собирает снежные души. Новая кровь получила зима, и тебе она получит, и тебя она получит. Облака.